хорош ржать там, пожалуйста. Я кашлянула, простите, пожалуйста. Спасибо. Это был кашель? Да. Ладно. Ты меня, блин, с мысли Простите. сбила. О чем я говорила? Ты говорила о том, что было тяжело, и что вы залетали больше всего видео. Спасибо большое. То, что было наоборот. Все. Я вспомнила. Я вспомнила, о чем я говорила. Кстати, видос, который у меня так и не вышел. Вот эта вот халяшка, потому что она, я не помню, по какой-то причине была удалена. Ладно, неважно.